просто птичка. Птичка сидит на заборе, классная, разрисованная, красная. Вот этот человек подтвердил, что это птичка. Я иду смотреть эту птичку. Вот она сидит в заборе, застряла, а мы идем спасать эту птичку. Ой, вот и птичка наша. А сдалека казалось, что птичка. Соловей такой красивый, я еще не видал таких. Да. Это не навоз. Да, Это- пока поглажу кошку. Птица. Хорошая. Ну да, классная.